Вечер актуального в эфире в студии Шкляр Наталья. Тема программы сегодня поставки летального оружия в Украину. У нас в гостях Алексей Якубин, политолог, кандидат политических наук. Добрый, Добрый вечер. Итак, Барак Обама фактически отказал в поставке летального оружия в Украину. Нам будут присылать хаммеры, радары и так далее. Конечно, на этом спасибо, но многие считают эксперты, и международные в том числе, что это не совсем адекватный обмен на отказ Украины от ядерного оружия. Вопрос первый: почему, собственно, хотя Давит и Сенат, и Конгресс? все-таки Барак Обама настаивает на своем, каким бы быть Ну, мы должны понимать, что в Соединенном Америке ключевая повестка дня это не внешняя политика, а внутренняя политика. Даже был один из американских президентов, который говорил, что в США нет внешней политики, есть только внутренняя политика. И вот Барак Обама на самом-то деле он президент внутренней политики, да, и вот и в целом это у нас внешняя да, это у нас да. внешняя, а да, в США ключевой вопрос это вопросы внутренней политики, да, и соответственно через призму этих вопросов рассматриваются вопросы внешней политики. И соответственно, а Барак Обама в данном случае он ориентируется на те группы интересов, которые есть и в Конгрессе, и за пределами Конгресса, которые выступают против того, чтобы дать Украине оружие. А именно, это те группы интересов, которые не хотят, чтобы США активнее вмешивалась в дела за пределами границ Соединенных Штатов Америки. Mm -hmm. Тем более, что у США последние, если мы вспомним последние 10-15 лет, были постоянно такие акции за границами. Это и Ирак, и Сирия, и Афганистан. И остался очень большой негативный опыт. То есть многие американцы говорят, что сколько можно вот влазить вам за, в проблемы за пределами США. Решайте наши внутренние проблемы. У нас же тоже есть проблема бедности, безработицы, проблема с образованием. Решите наши проблемы. Почему вы решаете постоянно проблемы других стран мира? То есть Барак Обама в данном случае, он просто уже старается, еще раз говорю, акцентировать внимание на внутреннюю политику США. И, uh -huh. и, и, и чтобы отвечать своим избирателям, что вот мы не тратим деньги, которые нам дают да вот бюджета, только исключительно на внешние всякие проекты. Что мы их стараемся потратить на социальные проекты внутри США. То есть вы полагаете, таких людей, таких интересов больше, которые против поставок? потому что ну, со всех, то, что нам э, озвучивается, то, что мы слышим, и Конгресс, и Сенат все-таки за. Да, то, но, чтобы... но мы в основном слышим э, голоса республиканской партии. Да, мы тут должны понимать, в США вот есть очень большое... И демократов да, демократ... Может быть, небольшое количество. Но, но, но больше, не в большей мере эту да. идею поддерживают республиканцы, потому что американские республиканцы это партия, которая действительно более ориентирована на внешнюю политику. Я да, их еще называют американскими ястребами. Да, ну, да, да, то есть да, да. Они ориентированы на то, чтобы э, США активно вмешивалась и, и создавала мировую повестку дня. Демократы же в данном случае, и вот мы видим руками Барака Обамы, они более ориентированы, еще раз причем, на внутреннюю политику. Потому они стараются максимально многие проекты, где США могло бы участвовать, они стараются ограничить. Плюс не забывайте, что еще важный тут есть нюанс, просто личных отношений Барака Обамы с мировыми лидерами. У Барака Обамы очень сложные отношения с, ну, со многими лидерами, но вот более-менее близкие у него отношения с Ангелой Меркель. И вот Ангела Меркель... Тем более, это произошло, отказ после конечно, переговоров. Конечно, конечно, да. И вот Ангела Меркель, Бараку Обаму, она советует ему не вмешиваться, не давать более активное вот, от своего оружия США, не давать его Украине. А почему есть, Ангела Меркель так полагает? Ну, мы понимаем, что Ангела Меркель так полагает, потому что в, она находится, во-первых, в европейской политике, да, это уже немножко другие нюансы. И Украина тут для, для Европы, Украина это как бы прямо бли, вот, ближайшее, не то, что ближайшее зарубежье, это, можно сказать, вот, ближайшая территория, да. И, соответственно, если здесь будет обострение конфликта, то в первую очередь от этого будет страдать не США. А от этого будут страдать ну, Украина и европейские страны. И Ангела Меркель, я так понимаю, что есть такое вот предположение, что если Украина дает оружие, то это будет чревато дальнейшая эскалация конфликта. Это независимость от российских ресурсов. И думаю, что и отчасти, отчасти. Но тут еще действительно важный фактор играет то, что вот среди части европейских политиков, в том числе Ангелы Меркель, есть такое мнение, что если давать какой-то стране оружие, то ты ее как бы стимулируешь к тому, что эта страна будет готова дальше вести войну. Uh -huh. А Ангела Меркель... и вот о, Оланд, да, вот а, они сейчас стараются показать себя как такими сторонниками и создателями нового мира в Европе. Да, вот, ди, ди, да ну, по, мы помним вот эту встречу Минск-2, где активно принимали участие, в первую очередь, европейские лидеры. Не, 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 да, не, американцев да, не было. Да, не было. Да, да, то есть, соответственно, а, и вот, а, они считают, что если дать сейчас Украине оружие, то вот Минск-2 окажется под вопросом. Потому, потому что Украина там получит некое новое оружие, и, соответственно, у части украинской элиты появится а, идея о том, что давайте все-таки решим вопрос, наконец-то, раз и навсегда. Новым путем. И вот я так понимаю, что в этом контексте Ангела Меркель потому и советовала Бараку Обаме не предоставлять оружие. Ну, собственно, это и было ответом, который озвучил Барак Обама, чтобы не, не было эскалации конфликта дальнейшего, потому что ни к чему хорошему это не приведет, Конечно, да. что Россия может ответить. Ему, а оппонировали. Есть да, ему оппонировали, безусловно, и, опять же, американские конгрессмены, и многие европейские, и Михаил Саакашвилис, сказал, что остановились только тогда около Тбилиси, когда да. Да, вошел в Черное море там, американский э, корабль. Yes. А, как вы считаете, где правда в большей степени, безусловно, не может быть там либо там? Да, ну я, я думаю, что на, мы видим, что в целом у западных партнеров да, у Украины есть э, все-таки все равно желание не сжигать мосты с Россией окончательно. То есть есть понимание того, что да, сейчас есть ситуация конфликта, санкции, но есть также желание того, чтобы оставались какие-то двери, знаете, вот если закрыли двери, то окна остались открытыми. Вот, uh -huh. Мне кажется, что вот есть желание вот эти окна не закрывать окончательно. А в Вашингтоне и в Европе в первую очередь понимают, что если Украину сейчас поддержать оружием, а не просто там, допустим, да, дать ну, вести дополнительные санкции против России или, возможно, Украине дать какую-то дополнительную поддержку, то есть, если Украину поддержать оружием, то в таком случае с Россией нормальных отношений в дальнейшем... Uh -huh на много лет вперед, очень будет сложно выстраивать. А в западном мире есть представление о том, что лучше поддерживать хоть какие-то бы отношения, чем не поддерживать никаких отношений. Тем более, что мы на самом деле видим уже неоднократные примеры во внешней политике и США, и европейских стран, когда вот такая идея о том, что можно какую-то страну полностью изолировать от мира, она на самом деле в дальнейшем приносила больше минусов для самих же западных стран. Потому что они тем самым обрубывали любые возможности связи с этой страной и, соответственно, влияние на ее руководство. Хорошо, а как вы считаете, что ближе к истине, можно ли остановить Владимира Путина? силой или все-таки э, здесь уже видна определенная приостановка и силовым методом нельзя разрешить этот конфликт, ну, понимаете, этот конфликт в любом случае его силовым э, вот, решить его силовым способом очень сложно мы видим а что, вот если дадут да. там летальное оружие но ну, безусловно это сложный процесс потому что нужно ему обучаться и не просто что конечно и все, и все и и мы уже стрелять, им пользуемся да. мы понимаем что все равно это займет значительное количество времени плюс я думаю что вот даже да, просто может быть психологически это остановить но тут вот это дело что это можно наоборот разодорить Тут, тут мы должны просто понимать, я так понимаю, психологию да, лидеров, которые включены в этот процесс. Смотрите, я думаю, что вообще, если мы говорим о поставках это оружия, есть еще, я думаю, некий секретный протокол в контексте Минска-2, где, скорее всего, Россия, она настаивала на том, что если мы включаемся в Минск-2, uh -huh. то никакого э, нового оружия из США на Украине не должно быть. Uh -huh. И я думаю, что... Может быть такой Конечно, такой. есть. Я думаю, что, скорее всего, когда Ангела Меркель была, была в США, она в очередной раз Бараку Обаме озвучил, да, озвучила да. этот тезис. По поводу решения силового... Я думаю, что это очень маловероятно, потому что мы должны понимать, что на Донбассе не, конф... не прямой конфликт, да? то есть то, что мы, смотрите, на Донбассе это не конфликт, война Украина Россия. Uh -huh. Правильно? Это конфликт гибридный, его можно так, как угодно назвать. Да? То есть разные стороны там участвуют по-разному. То есть, допустим, Россия там может действительно что-то... Но тем не менее вооружением Россия поддерживает. Она, ну свой... и в целом сейчас она, конечно, медийная поддержка да, конечно. есть конечно. и так далее. Да. Но Россия непосредственно там не участвует. Это тоже важно понимать. То есть Россия, если она их использует, то она, она как бы воюет ихними руками. Да, в этих самопоразглашенных республиках. Так они будут воевать нашими руками. То же самое я, я они это но, но, оружие. Как... Правильно, но, но ключевой э... нюанс здесь есть то, что это конфликт другого типа. То есть это гибридный конфликт. Да, очень, mm -hmm. и, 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 соответственно, ну, э, то есть, э, э, война без объявления, да, объявления войны. Конечно, и решить его силовым путем на самом-то деле тоже не, ну, нереально. То есть мы на самом деле видим, что единственный способ решения это постараться свести эту ситуацию в сначала дипломатическую плоскость, а потом решить это политически. Как бы это сложно ни было ни для кого. А главное, чтобы пошла на это сторона российская. Владимир Путин пойдет на это. Но я думаю, что в контексте, смотрите, вот сейчас эскалация конфликта в любом случае значительно уменьшилась. Согласитесь, да? То есть мы уже не слышим информации о том, что Донецк обстреливает или Луганск. Безусловно. Да, то есть интенсивность значительно уменьшилась. То есть я думаю, что в России тоже есть, знаете, вот России по, по существу ДНР и ЛНР, России тоже не очень-то они нужны. Безусловно. Мы тоже должны это понимать, Безусловно. да? То есть России не нужны дополнительные новые депрессивные регионы, где значительная часть живет населения, это пенсионеры, которых нужно Но ну, будет... она их себе и не собирается конечно, забирать. Конечно. И конвой, который вот в том числе отправляются, они не предназначены для пенсионеров или голодающих. Это... И, и Россия, с, другой, с другой стороны, смотрите, России тоже не, не нужны прям вот не, ста, очаги нестабильности, постоянные очаги нестабильности на, на границах с Россией. То есть тут просто есть важный... Мне нужны очаги нестабильности в Украине. Смотрите, тут важный нюанс. России скорее нужны рычаги влияния в Украине, а не очаги нестабильности. Вот то, что произошло в данном случае на Востоке, свидетельство о том, что просто Россия утратила на, на тот момент все рычаги влияния в Украине. И это на самом то деле для, для России была ситуация совершенно экстраординарное, то что, да, вот с, с, с восточной части Украины. То есть России сейчас скорее нужны рычаги влияния внутри Украины, именно политические рычаги влияния, не, не а, военные рычаги влияния, а именно политические. Россия сейчас на Украине хочет вернуть себе больше возможностей влиять на внутреннюю политику. И, возможно, вот включение в интеграции интеграции вот этих самопрозглашенных ДНР ЛНР, да, и новая реинтеграция Украины будут этому способствовать. Uh -huh. То есть в интерес России, еще раз подчеркну, в том, чтобы усилить собственное влияние в Украине, но не в том, чтобы э, создать ЛНР и ДНР, и непонятно дальше, какое будет их будущее. То есть информация э, о том, что возможны наступления на Мариуполь, как вы считаете? Не, думаю лучше что, э, не пугать людей. Я думаю, что на самом деле, да, это просто на уровне вот таких, знаете, распространения страхов. То есть и, и я не думаю, что ДНР и ЛНР в данном случае будут э, в ближайшее время ориентироваться на то, чтобы расширить собственную территорию. Миротворцы ООН будут введены или все-таки это... Это тоже очень хороший вопрос. Я просто хочу сказать, что... не может ли это реально помочь, действительно, потому что войны на самом деле никто не хочет. Ну, мы видим, что тут, знаете, с одной стороны, конечно, могут помочь. Я объясню в чем. То есть, есть разные случаи. Да, то есть на Балканах без миротворцев ООН и миротворцев из европейских стран, конечно же, не обошлось. Да? То есть они помогли решить этот конфликт и уменьшить его интенсивность и так далее. Но мы, мы просто сами должны понимать, что в Украине все-таки немножко другая ситуация. У нас есть вот то, что мы называем Минск-2. По Минску-2 о миротворцах речи не там не было об этом, да. То есть, соответственно, мы, мы должны понимать, что если мы говорим о миротворцах, значит мы тогда вносим изменения в план миротворческого регулирования. А является ли он тогда у, тогда соглаш, согласованный со всеми сторонами, которые участвовали в подготовке Минска-2? Нет. Правильно? Соответственно, допустим, мы уже слышали заявление России, что она а, против того, чтобы, допустим, вводить миротворцев. Да. да. То есть мы уже слышали это заявление. Соответственно, получается, Почему? Ну вот потому что я думаю, что Россия хочет, чтобы в вот, а, а, какой-то мере до конца реализовывался тот проект, который был, да, который был намечен в минске, минске втором То есть чтобы он не пересматривался. Хорошо, но а чем мешает мир, миротворцы? Ну, я думаю, то есть что... это понятно, что нежелательно поставка летального оружия, естественно. Россия Но просто Россия просто плохо. тут чувствует, смотрите, тут даже чисто вот мы должны понимать психологию большой страны, да? Россия чувствует, что есть некое наступление на ее на право то, что вот достигли такого соглашения Минск 2 а Украина тут пытается переиграть без участия России. То есть я думаю, что тут просто даже скорее вот такое вот институтивное ощущение, что как это? Вот мы же договорились, мы же, мы же все вместе ну да, договаривались. Понятно, то есть этот Киеве... пункт был... А вы теперь тут да, переигрываете... этот пункт о невведении миротворцев, да. он был внесен в Минске-2. А почему? Ну, я Если дум... действительно Россия приезд Владимира Путина внушал надежду на то, что это будет более-менее серьезно и будет более-менее выполняться. А почему тогда против миротворцев? Но я думаю, что просто Россия и сейчас интереснее то, чтобы выполнялся Минск-2, так как он был, был достигнут соглашение. И в первую очередь не просто от, вот, да, от разведения войск, а Россия на самом деле, я так понимаю, сейчас ожидает второго, второй, фаз, второй фазы именно политического решения. Потому что мы видим, что, да, есть, помните, политическое решение имеется в виду решение, которое было связано с проведением выборов угу, и внесением угу. изменений в законодательство Украины по реинтеграции вот этих территорий в Украину. Поэтому, собственно, периодическими обстрелами не дают о себе забыть. Что да, и, и, в том, и в том числе мы на самом Современно. деле видим, что вот Россию интересует во многом, как вот будет следующая фаза да вот э, воплощена, потому что миротворцы в данном случае, что, что будет означать присутствие там миротворцев, да. то скорее всего конфликт будет заморожен на многие годы да. и и возможно вот эта политическая фаза не наступит так быстро, как бы России хотелось. А я еще раз подчеркну, что по моему мнению Россия сейчас заинтересована в том, чтобы вернуть себе некие рычаги политического еще раз подчеркну политического влияния в Украине. Каким способом это возможно? Это возможно вот. че, э, с помощью того, что часть э, в любом случае тех людей, которые будут избраны на территориях, ну, да вот из если мы будем думать в будущем о создании, вот этом, ну, реинтеграции этих областей в ЛНР, ЛНР ну, самопрозглашенных республик в Украину, что часть из людей из этих регионов то будут избраны в органы власти. Конечно. И они создадут некую пророссийскую партию. Ну, то есть партию, которая бы была, действительно представляла голос России, да, и голос Восточного, Востока Украины в политикуме Украины. То есть Россия сейчас рассчитывает во многом вот на этот фактор. Что... То есть это будет... Ну, это не будет партия, функции, регионов, как как оппозиция, 2. партия регионов, как, да, это, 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 скорее всего, да, действительно оппозиционная партия, которая будет говорить, что вот голоса Востока Украины не были учтены, голоса русскоязычных. То есть, я думаю, вот эти стандартный Опять набор... Да, я думаю, стандартный вот этот набор, да, вот клише, который использовалась раньше партии регионов, он снова будет использован. Ну, хотя с другой, с другой стороны, мы, мы, сами, мы должны с, вами понимать, что партия регионов не была пророссийской партией. Это тоже это, такой очень большой миф, который существует. Партия регионов была очень такой про донецкой партии про бизнесовой про олигархической партии а... и, и вот в этом тоже кстати есть нюансы потому что э, еще до всех этих событий в россии неоднократно говорили что вот мы думали что с партии региона можно строить отношения э, какие-то да вот поддерживать развивать какие отношения а оказалось что нет это партия которая очень в себе. Хорошо. А то, что нарушается все-таки таким образом международные договоренности, нам гарантировали да, безопасность сохранения целостности территории. Буду меморандум. А, да, да, что это теперь означает? То есть, это отказ теперь каждый может делать то, что он хочет, делать или как? Ну, мы, мы на самом -то деле то есть, имея оружие, просто можно начинать какие-то информационные, опять же, гибридные войны, не объявленные и так далее. То есть все прекрасно понимают, что это прецедент. Но они происходили в мире. Хороший. Понимаете, смотрите, мы, мы с вами очень привыкли вот, а, сосредоточиться на Европе. А, и вот смотрите, что здесь для, для Европы это неким образом прецедент. Но если мы посмотрим более, ши, более широкую мировую панораму, то на самом -то деле вот эти гибридные войны это не прецедент в мире. Они происходят уже много десятилетий. Ну, просто я приду пример гибридной войны, которую США проводила против одной из стран, например, против mm -hmm. Никарагуа в 80-х годах. Когда США готовила команды, с которой потом mm -hmm. свергли режим, который был антиамериканским в этой стране. То есть по существу вот эти гибридные войны, они являются чем-то новым для мира. Еще раз подчеркну, для ну, конечно, Европы, Для да. Европы, да. Потому что Европа, ну такая была специфика, вы помните, после, после Второй мировой войны, после холодной войны, да, вот биполярный мир, который был разделен. Европа действительно оказалась зоной стабильности и мира. Это действительно так. Европа от холодной войны на самом деле, как это не парадоксально, она от нее выиграла. Потому что в Европе была создана вот настолько как бы, жесткая да, концентрация сил, что о какой-то какой новой войне здесь речь не могла идти. Но, но, но при этом в других частях мира войны продолжали происходить, то есть это как бы не было чем-то новым. Да? Так, по поводу э, положенского меморандума, о чем это свидетельствует? Это просто свидетельствует о том, что вот старая система международного права, которая была создана после Второй мировой войны и которая была ориентирована на биполярный мир, где есть Советский ага. Союз и где есть Соединенные Штаты Америки. И они за друг другом, знаете, вот следят. Вот вы тут нарушили. Все, вы, значит, нарушители, а мы там организуем вон против вас всякие. А сейчас он не биполярный. Вот то дело, что нет. И потому система. Россия не Советский Союз. Россия не слабее. Советский Союз, конечно. И потому вот система ориентирована на биполярный мир, система международного права, угу. она вот сейчас показала, что она дает трещину даже в Европе в той на той территории где которая наибольше выиграла да вот от еще от холод от зон, от биполярного мира которая действительно оказалась зоной стабильности мира и процветания эта система международного права дает трещина она показывает что без если ну, нет понятно, равновесия мы это ощущаем на себе то есть если нет вот этого равновесия, то вот эти все нормы они на самом-то деле, э, не стоит той бумаги, на которой они написаны. Хорошо, а что теперь тогда будет? Ой, а, а Европа не боится в том числе? Э, Конечно, ладно? Боится. Америка. Это Смотрите, Европа ну, боится, что почему, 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 почему? у них есть там свои зоны влияния, и тем более от нас это далеко. Будем да. опять же действовать по принципу европейцев. Недаром мы туда собираемся. Она не боится дальнейших каких-то эскалаций, конфликтов, переделов в европейской части? Я думаю, что Европа, она скорее тут, понимаете, тоже, она в вот, очень вот, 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 таком, как сказать, нашпагате шпагате в некотором mm -hmm. образом. Потому что, с одной стороны, Европа рассчитывает на дальнейшее сближение и создание действительно новых активных отношений с Соединенными Штатами Америки. Потому что, в том числе, например, Европейский Союз последние годы находился в процессе переговоров подписания зоны, зоны свободной торговли с Соединенными Штатами Америки. Это, это как бы ключевой для Европейского Союза, одна из ключевых целей. Но, с одной стороны, но с другой стороны, Европа пытается быть более независимой от США. Европейский союз, понимаете, за что Европейский союз тоже не хочет тут быть играть ну, понятно, роль младшего потому, что, брата. Они объединились ну, конечно, в еврозону конечно. Ради этого, этого, галюту, ради этого идет конечно. идея о, о том, что в Европейском союзе появился свой аналог министра внешней, внешней политики, да и так далее. То есть Европа хочет играть собственную политику в, Евро, ну, в мире. То есть ей уже быть младшим братом США тоже не хочется. не хочется. И в этой ситуации Европа действительно оказывается между двух, вот мы понимаем, да, вот между как бы молотами наковальни. С одной стороны, вот, в данном случае она она понимает, что Вашингтон говорит некие верные вещи, и нужно двигаться в курсе Вашингтона. А с другой стороны, Брюссель хочет выработать собственную политику, в том числе и политику отношения с Россией. Потому что Европейский Союз, мы должны сами тоже понимать об этом, экономически Россия выгодна Конечно, и, безусловно. Ну, конечно. Даже просто, просто да, вот некие факты, там 20%, рынка, 20 авто, ав, ав, производства автопрома и Германии поставляются в Россию, или, или поставлялись до, до, до всего этого. Ну, я не говорю там уже о продовольствии и всем остальном. да не говоря и, уже о ресурсном обеспечении. Да, и, соответственно, Европейский Союз рассматривает Россию как важный трамп, элемент, трамплин для собственного усиления в мире. Потому что Россия, это не просто как бы, вот европейская часть России, а Россия это огромные ресурсы. В Сибири и так Хорошо, далее. Хорошо, тогда они могли закрыть глаза, то, что на, на те события, собственно, которые происходили в Украине. Они, они пытались закрыть глаза после. Если вы помните, они постоянно говорим: мы обеспокоены, мы, да, еще, да, более да. мы еще, еще более обеспокоены, да. мы еще более обеспокоены. Так зачем они беспокоились? Можно было тоже, собственно, каким-то опытом. Ну, политика есть политика, да? Игра... да но, с, с одной стороны, да, но то, мы не забываем, что США тоже влияет. Опять же, да, остались да, те да. же США. И, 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 и США начинают э, тоже как бы, давить на Брюсселе, на другие европейские центры, говорить о том, что смотрите, вот. Прямо возле ваш, ваших границ происходит такая ситуация. Вы должны как-то это решить. Но, европей, еще раз Европейский Союз все равно обеспокоен этой ситуацией. И, вот, и смотрите, да, И э, что мы видим дальше? Э, уже Германия стала активно говорить о создании собственных вооруженных сил Европейского Да, вот я соединства. хотела задать О а чем это говорит? Недоверие к НАТО, нежелание быть младшим Конечно. братом. Это очередная попытка усилить собственный суверенитет в отношениях США. Тем более, что есть очень интересная статистика, вот допустим, да. Вот насколько Европа обеспокоена угрозой с Россией. Вот, да, вот есть ну, так, такое мнение, что она очень обеспокоена. Но, очень, да, очень, да, очень, очень. Да. но если мы возьмем данные по финансированию, например, НАТО, то в этом году это финансирование в большинстве европейских стран уменьшается. То есть, то есть они хотят финансировать в свою, как мы уже понимаем. Вполне может быть, да. И, но, но при этом финансирование НАТО, организация, которая активно говорит, что Россия агрессор и так далее и тому подобное, мы видим, что в большинстве европейских стран она в этом году будет уменьшаться. Хорошо, а что нам тогда остается делать? Надеяться на свой укроборон пром я думаю, в что степени. в какой-то мере да, и плюс я думаю, что для Украины, для Украины, вот если мы говорим о выходе из этой ситуации, согласитесь, для нас ключевой вопрос – это даже не вопрос оружия. Украина нуждается своеобразно в своеобразном марш... плане маршала для Украины. Вот это, на самом деле, нам с вами дало намного больше, чем поставки оружия из США. Конечно. Что имеется в да, виду под план Маршалл? Да? Ну, помните, вот план, который после военного да, да, развития Западной Европы, да, в который США вложило значительное количество денег. Что, в общем-то, Европе впоследствии помогло стать тем, чем она стала. То есть Украина нуждается в каком-то похожем плане для себя со стороны западных стран, США и, возможно, в меньшей мере Европейского союза. И вот это, то есть более сильная развитая экономика, более высшие социальные стандарты, вот это для нашей страны было бы в данной ситуации действительно намного лучше, чем просто оружие. То есть мы должны просто с вами в этом Конечно. контексте понимать, что, вот еще раз, что оружие, оно не решит наши многие проблемы. Безусловно, хорошо. Почему нет до сих пор этого плана тогда? Ну, это, конечно, вопрос не к вам больше, а к властям, как вы считаете, почему нет? Просто жить привыкли по старой системе еще, да, наверное, Я не думаю, вписались да. в новые. Я думаю, да. И... И вопрос, как можно, при том, что все-таки зона конфликта есть, да, страна воюет, развивать экономику, или это возможно? Ну, есть разные примеры еще. Израиля в том числе. Конечно. Пример Израиля, это, наверное, один из самых ярких примеров, потому что это страна, которая даже будучи на постоянном напряжении... Все время пугает вот Яценюк, вот условно вчера, да, когда говорил, что не будут инвестиции, крупные инвесторы не придут, пока есть конфликт, пока есть война. С одной стороны, да, конечно же, крупные инвесторы они все равно выжидают. Мы должны тоже с вами понимать, конечно. потому что они видят очень, очень высокий уровень рисков для своего бизнеса. Ну, тут есть риск, это, да, это экономический вопрос. Есть рисковые конечно, инвесторы, конечно. Которые, Кон, наоборот, ниже цена, которые, наоборот, и так заинтересованы выгоднее, в скупке да, активов да. В, в этой ситуации. По поводу экономического развития в такой, в такой ситуации, я думаю, что еще раз почему: что если не будет вот разработано какого-то действительно плана по экономическому развитию внутри страны, то нам на самом деле не стоит ожидать, что кто-то придет и за нас будет что-то развивать. Пока что я от правительства не вижу внятного плана, что мы будем развивать. То есть общая длительная стратегия. Да, длительная стратегия. И в том числе не просто... Смотрите, у нас просто, мне кажется, вся стратегия, к сожалению, сводится к тому, что давайте мы все продадим, все госимущество, а потом как-то там вот эти инвесторы, те, кто купит это имущество, что-то там наладят. Ну, это, это не работает. Смотрите, в 1991 году мы видели, вот начался процесс приватизации. Привело ли это к более эффективной экономике Украины? Нет. Ну, типа да? Более скупили С, наши, скупили, да, Скупили, да, скупили за копейки, да. да, олигархат. На, на основе вот, вот этого всего очень много заработали средства. Не вложили эти средства в эти предприятия, да, просто из них выкачали средства. И в итоге мы теперь имеем олигархизацию страны, которую имеем. То есть, еще почему вот, процесс приватизации, он не решит вопрос А у нашего правительства, мне такое чувство, что больше как бы другого какого-то плана, что, что развивать, нету. нету идеи вот о том, что часто говорят, государство-частное государство партнерство, да, создание каких-то новых... Каких-то программ государственных, Государственных, государственных быть. Да, государственных корпораций даже, конечно, не да, надо бояться этого были, слова. государственные да. корпорации да. Многие страны мира прошли через этот процесс. Япония, Южная Корея. Через создание государственных корпораций, которые помогали, развивали на первых порах. Да, то есть у нас, вот мы, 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 я, мы, я мы, мы не слышу ни об одном подобном плане. Я, что, я, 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 я только не... слышу, к сожалению, да, вот, идею о том, что давайте создадим новый список приватизационных объектов и давайте будем их продавать. Ну, о чем, о чем дальше говорить, да? Вот если если да. мы даже внутри страны не видим разработку или желание разработки такого плана. Ну, будем надеяться на себя, будем надеяться, остается надеяться на то, что у власти хватит политической воли в ближайшее время И главное, в нас решить, давайте верить. И в нас, да, безусловно. От нас тоже очень много зависит. Спасибо вам большое, Алексей. Напомню, что у нас в гостях был Алексей Якубин, политолог, кандидат политических наук. Это была программа актуальна. В студии работала Наталья Шкляр. Оставайтесь с нами.